Ты меня ждешь, зайчик? Да. Да. Да, зайчик. Привет, Китимчик. Зайчик, зайчик, да. Я приехал, заяц. Конечно. Да, да, да. Да, мой красивый, где ты? Мой красивый, привет. Привет, мой красивый, привет. Иди до меня, иди, мой зайчик. Йди на ручки, йди, мій сладкий. Ой, мій сладкий. Боже мій. Боже моя Пантерка, я приїхав до тебе. Приїхав до тебе, моя Пантерка. Приїхав, приїхав заяць. Вона ж зуби сводить тебе, аж зуби сводить, аж зуби сводить тебе красивого. А? Самелка вернувся. який він щасливий. зайчик. Боже який він. Який він довольний, да? Який він довольний. Ти довольний? Ну, ти довольний? Треться, треться в мене, треться. Треться в мене. Ти довольний? Ну, довольний, зайць, ти довольний. Лізеш на голову. Ох ти пантера моя, ох ти моя пантера. Ох ты Ох, моя пантерка. Моя пантерка. Там пришел до тебя, пришел до тебя. Да, мой красивый, мой ласковый. Фандерка моя, бандерка моя. Сегодня с тобой ночую, зайчик. Сегодня с тобой ночуем, зайчик, да. С тобой будем батлы херачить. С тобой, зайца. Поле молодец, це по убирах. Пихая, пихая. смотрите, как чисто боже поубирано. О. Сейчас датчик. Сыплю ты О, хоть вода есть. холодильнике. допустите, у яблока хоть есть ребятки, доброе утро, смотрите как красиво сирень расцвела как пахнет вообще обалденно. Надо беречь цветы, нельзя их рвать. Смотрите. Ой, как пахнет, боже мой. Сирень это прелесть. У нас такие взрывы, ребята, страшные с утра. Бабах, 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 бабах. Раза четыре уже не при, Не знаю, что она бахкает. Здесь на солнечном ну Как бабахнуло. Как бабахнуло еще раз. Вдруг маме надо карточку отдать. Если пришли письма, вот два письма, одно маме, одно мне. Вот оно лежало вот здесь. Это не, не, не мне, да? Нет, это 52 квартира. Вот одно маме, одно мне, ребят. Там вело. И вот второе, я так понял, из Америки. Вот. Татьяне. Ну, сейчас иду, но ну, в лежит. И есть штемпель Украины на них. Вот. Поэтому то письмо подделка было. Поэтому Розина посмеялась, ребят, и хотят хорошего отношения. Думаю, что ты Буду среалировать годами спокойно. Один раз с видео. Вам напишут кабучий, кто вы така. И ты скажешь я не кабучий, ты был прав. И все. И разговор закончен на этом. привет, мам. Привет. Ты взрывы не слышала? Покушала. Взрывы не слышала? Кого? Взрывы. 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 слышишь? Взрывы. взрывы. Мама, денюши, я орать не могу. У меня спектакль, не смешно, не смешно. У меня спектакль. По 50 раз я голос не могу тратить.

Ничего, справлюсь, голос подуставший, но ничего. До шести вечера пройдет. Сейчас пойду, наверное, семь. побрил хоть, ребята. Не знаю, плохо, хорошо. Так, не так. Там дальше, мы так запхали. Все так. Все да, только так. сильнее, ага. Все так. Сейчас сейчас, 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 сейчас. все, Закрыть надо. и Все так. Сегодня... Взрывы не слышала, Сегодня, говорю? Синок, взрывы не слышала? Взрывы. Ого, а Взрывы, взрывы, взрывы А, чула Да а вот сейчас только опять бахнула. а я Зиму думаю, что все Вовремя. Ну, як вовремя, це 2, до 12, це воно вважається нормально. Вот. Рита, не я кушала теж. То тобі я б'яв Ну, Це хорошо футболочка. Лягла вставала ночора за два, а тоді утром устала, думаю, поміряю вже. Уже, уже вставати, вже все, вистачить лежуватися, uh -huh. бо скоро завтракати, таблетки пити. Поміряла 8,2. Мама, что значит, когда ты не ешь? Не, не ела, да. Ничего не ела. Все у тебя на штанах. На штанах. Вот то, да. Вот это, это оно как ржавчина, или что оно не выстирается, сынок. А это вот дело ваше, вот это. Так. Так, что так ела, я уже рада, думаю. Не 12,6, а 8,2. На 4 с чем-то меньше сразу. Сразу. Буду выдерживать, одну воду пить, а тут и много ходим. Ну а что делать? Если, если хочу, я пошла хлюбнула, или сюда взяла бутылочка около меня глоток два, и дальше лежу. Так что так и дела. На дворе холодно. Нет. Нет. Тогда я не, не. скажу, пойдем. Я возьму сейчас паспорт, чтобы не забыть. А где карточка? Дас... Да, да, кушай, кушать потом. Не к скажешь, что пишет перевышен лимит, лимит на снятие. На ну, день? лимит на снятие перевышен. перевышен. На твоей карточке пишется, да. Да, да. А ты паршо, сынок. Ничего, пойдешь и скажешь это. Ну, ты был вчера. Деньги там есть. Да, деньги есть. Да. Да. Ты вчера был, чи не был, был в ФОЗе? Чи ты тут почитал и все, да? Тут, да. Понял. все что и брали. Ну да, Банкоматы пишут, ты лимит на снятие у мамы, Який лимит пенсионерок на снятие в нашей стране, у обычных пенсионерок. То правительство не нажрутся, пенсии дают пожизненно. А, вот письма. Письма какие-то пришли. Одно тебе, одно мне. Да. Угу. Мне пришло из Николаева. Анжелы Оранж. Дмитровка. Какая Дмитровка? Сейчас не что? Здесь, что местный, Брать, еще какой-то фокус. А это вот где Ну то похоже, как с Америки. Что? Похоже, как с Америки, лежало вот тут внутри в подъезде. Вот здесь подъезд. Подъезде. В Подъезде. в это? Ну подъезде в ящике. А, ну другое дело. Освобождение от страха. Одной из самых опасных эмоций, испытываемых человеческим, является страх. Иногда мы знаем наши страхи в лицо, но в основном свои страхи бывают неосознанными, спрятанными глубоко в подсознании человека. Наиболее распространенные это страх болезни, одиночество, непризнание нас окружающими, страх оказаться покинутыми, отвернутый, страх нелюбви, бедности. Как побороться со страхами? С ними необходимо встретиться, принять и отпустить. Практика. Подумайте о том, что вы боитесь. Закройтесь, задайте себе вопрос: Что будет, если ваш страх свершится? Закройте глаза. И представьте, что то, что вы так боитесь, с вами произошло. Дышите глубоко, не убегайте от накатывающего ужаса или паники. Подойдите навстречу своему страху. Проживите его, позвольте ему охватить вас. Если вас захочется плакать, плачьте. Возможно, вам захочется ощутить что-то ощутить чью-то поддержку, обнимите себя за колено, погладьте. А затем подумайте, как вы, будете, вы хотите дальше находясь, жить дальше, находясь из за этого, что-то, что вы боялись, произошло. Подумайте о свою жизнь, свое поведение. Дело в том, что когда мы проживаем свой страх, он перестает нами владеть. Мы становимся хозяевами своей жизни, а не он. Когда вы представите свой страх и не станете убегать от него, а пойдете ему навстречу, тогда откроются глаза, пусть и а пишите так, как будто действовать. Если то, что вы боялись свершиться. Техника. Нарисуй свой страх. Возьмите лист бумаги и хватите и акварельные краски а, карандашом или просто ручку одного этого цветов. Если вы осознаете, что вы больше всего боитесь, тогда смело приступайте к работе. Ну, ну это понял. я знаю такое, Что да? ты понял? Все, письма. Ну что надо прорабатывать свой страх и ничего не бояться. Так у меня было, ничего я не у меня уже то, что я боялся рака, мне говорили в лицо. Замелочка, привет. Я вижу, что у тебя часто бывает тревожное состояние на фоне страха. У меня тоже такое было. Я выслала тебе проработку страха из психологического курса. Мне помогло, и ты попробуй. Люблю, будь здоровеньким, зайчик. Спасибо вам большое. Спасибо за заботу, за то, что вы потратили свое время. Я вот, ну, вот это подумаю на то, чтобы зак закрыть глаза и представить. Про рисунки я знаю. А ну, сынок, почитай. Я не могу. Оце догадываюсь только. Здравствуйте, уважаемая Татьяна Васильевна. А дальше? Пишет вам дочь Толи Устика. Господи. О -о -о. Господи, а что она из Америки? Пишет вам дочь Толи Устика. Мы смотрим видео вашего сына и услышали имя своего отца. И уточним своего папы. Уточнили у него показали ему видео и о да. Наш папа Усик передает вам привет, он конечно тоже помнит этот поцелуй. Нежность и уважение к вам от Теренса через вашу жизнь обиду. Тут в Америке моменты ностальгии, он часто вспоминает молодость и вас, самую красивую девочку. Здоровья, спасибо был. Что за бред? Ну что, а людям не нечем заняться, ребят. И у сын его, может Таня вам Таня, тут не что-то за бред. Мам, он умер. Этот человек умер. Кто? ли Кусик умер. А ли Кусик, Господи, я подумал, ой, извините, я подумал, что это про Валентина, не, за Валентина писать. У меня -го. в голове уже Валентин. Вот, видишь, я нет, читаю Толи Кусик. Боже, мама, все. Здравствуйте, уважаемая Татьяна Васильевна. Пишет вам дочь, что ли, Усика. Мы смотрим видео вашего сына и услышали имя своего папы. Уточнили у него, показали ему видео. И, о да, наш папа, Усик, передает вам привет. Он, конечно, тоже помнит этот поцелуй, нежность и уважение к вам. Он перенес через всю жизнь... Особенно тут. А уважение к вам он перенес через всю жизнь. Особенно тут в Америке. Моменты ностальгии. Он часто вспоминает молодость и вас, самую красивую девочку. Здоровья. Это жесть. Ребята. Спасибо за письмо. А письмо от Ольги из Бруклина. Ну вот, ребята, я не придумаю. Вот тут марки. Тут вот не хочу показывать, как бы тут данные. Вот Ольга. А Оля у него дочка была? Не знаю. Все время думала Татьяна. Она была за... Знаешь, кто там? Донецка, он в Донецке. Донецке. Может, он уехал, когда война началась? Он же тебя помнишь давно-давно, когда была операция, ты ему позвонила? То ли И усек, он тебе тысячу, тысячу да. или сколько-то помог гривен. Да, это уже мама, представьте, сколько лет его не видела. Спасибо, да. Спасибо, Ой, жесть вообще. Сейчас опять скажут, придумал. Нет, ребята, вот штемпеля, вот вообще. Так что не было у меня я жила в Мелитополе. А я читаю и говорю, что Толикусиком а в голове Валентин, понимаешь? Да Не, не, не. не. Вот я так понял, я говорю, этот человек, нет, живой, Толик живой, Толикусик, извините, вот что так. Значит, два... долго будет жить? Вот это таких два человека, каких серьезно я встречалась. Толик и Валентин был и все, а то все Серега, там все. То есть это... Тоже это было серьезно, а то вот был... значит, это твои серьезные отношения, да, Толик и Валентин, это две твои серьезные отношения. Один поцеловал, другой полгода прожил с тобой. Все равно, как бы ни было, я Самые серьезные по отношения. Понял, Толику, вашему отцу, если вы слышите меня, Оля, вашему отцу повысло. Что такие серьезные отношения закончились так быстро. Спасибо за письмо. Очень, да, приятно. Я настолько знаю, Самвел, кто самый главный в Донецке, что то отправляя фужеров? Ромат, Ранат Ахметов, Ренат Ахметов. Нет. Рефрижератор давал помощь. Ренат Ахметов. Да, Ренат Ахметов ну. что вроде бы Таня была замужем за его сыном, чи что, за Ренатом. Они дружили вроде бы. И Ктоля тоже пошел выше. Не знаю, чи это правда, чи это, знаешь, ОБС одна баба сказала. М -м, дочка его, да? Но то не менее, тем не менее, большое за письмо спасибо. Шамил, как шоу? ты там не присел, не взрывы? Толя, Толя, да, да, Люба, взрывы, да. Если ты в Америке, то тебе тоже великий привет из Украины. Спасибо, что вспомнил. Были ну, хорошие тоже. годы тогда. Очень хорошие. Молодость. Она уже никогда не вернется. Все уже. Ни у кого, мам, наверное, это не только. Прошло уже. А что Ольга? Может, сейчас Ольга называется? Кто его знает? Так, я же занесла взять паспорт. Думаю, что сидеть в полу Мне Нужно паспорт взять. А сейчас карточку отдам. И Надя сказала, что вот эти деньги, если даже у меня остались на этой карточке, переходят на новую, не, не выкидают. Да, конечно. Я говорю, я не знаю, сколько у меня, но вроде бы этот лимит. Лимит, лимит на снятие, да. Угу. Перевышен лимит на снятие. Угу. Спасибо вам. Это вот женщина из Миколаева, Анжела Оранж. Угу. Оранж. А это она вот она из Америки. 8... 8... Тут адрес. Какой-то, не знаю, что-то Бруклин. Услышали имя то ли Устика, представляешь? Да. Я рада, я очень рада. Да, тогда я помню, ты это говорила, молодость. что позвонила, попросила помощи. Он, по тысяча тогда тоже были деньги. Да. Я говорю, он говорит, сколько, Таня, ты хочешь? Кажу, сколько сможешь? Я не могу тебе сумму сказать. А мне кажется, что две тысячи ты говорила. Сколько? Две я говорила. Не-не, тысяча. Тысяча. И так быстро, Самойлка, как той, чи пяти минутка, чи как это вот называется, быстро мне пройшло. Номер там надо было указать, и прочее такое. Ну, короче, так, видишь, так. мама, от, отозвались, уже знаешь, что Шумейка похороненный, да, да. что Валентина нема, да, да. вообще история Сергея жучайшая. Нема. Сереги нема. остался один. Рак. Да. Ну, видишь, ты сделала правильный выбор. Все-таки дітей ти родила от того, от кого надо було рожати. От як би ні було. Я згодом на третього дитину за те, що Ледька дуже болів, думала, він помре, не буде його. І оце... От, брат, а Едік вижив і самостійно став не треба. Зато тепер пригодився, так, мать? Синочок, карточку. Даю. Так, я візьму. Скаже, що пишу... пише ліміт. Лимит на снятие. Что там за лимит, я не знаю. Добрый. Добрый Добрый. Я беру Хай будет. Вот это что надо? Да? Ага, спасибо. А там написано док а ну его Написано, но на, они ж тебе ее продлевали. А написано док. Там уже давно закончился срок. Но они да из-за войны продлевали. За да. Каждый месяц брала, брала, я спокойно была. Як усим, и я кусим так такими, А думаю, Господи, будешь Так что спасибо, письмо мы ваше прочитали. Спасибо всем. Толику здоровья вам тоже. Да. Здоровья. Это ты вообще. Дуже похожий на старости, на Владимир Винокур. Такой седый, такой полненький. Такий... А где ты его видела? А я на кладбище бачила в Дмитровке. Кого? К Толю. Усика, там же батьки его. А, -а, -а. он купил, приезжал, он, не, да? Батько, не батьки. А матер он забрал с Дмитровки до себя в Донецк. Купил квартиру, он богатый. Той. Он был директором рынка, по-моему. Машина вот по такая, знаешь, красиво черная. Вот крыша такая высокая. Так он приезжает в Дмитровку. Вот это на Кланкище. Колись при приехал Олег, его сын. Привіз все от толіка. Нам, нам сюди до досвіти. Ми відмічали світи, поминали родителі у сараї, здоровий сарай усі дороги. І, uh -huh. і він все нам дав, там, і виноград отакий. Усе все їду, все сюди нам напоминання. Батько тут похоронен. Стояв, їхав у Запорожі. І стояв батько, не старий Ніколай звати. І стояв на трасі щось вийшов. остановилась машина, яка ехала с села, и его якась другая машина, яка ехала, зачеркнула и убила. Да, говорит, ты что? Батька, шо? да. О, как вообще, да? Тем более в Дмитровке, там сколько тех машин всего-то, да, господи. Да. Три машины за день. Да, да. А Пашка в его брат, газ-класс, а цей пешел у людей. И мы встречались сегодня, Нену, ей тоже не назвать это столик ломать, у, у бабы Вали. Я то, что туда привезли еду на все. Олежка зашел, а мы потом ему дали, он в машине стоял перед двором, Пусть не встал, не знаешь. За вот, а мы там, вот так вот. И тетя Нина сказала, мамка как твоя, сказала, не печь, шупичка, сказала, что зачем ей? то Толик, надо, он из семьи был алкашей, а в них Пашка пив брат Пашка. Это и живы еще в селе. В селе же после. А родной брат, да, его? Брат родный, он ему трактор купил, Толик. Той жив хорошо все время. А и... Жив хорошо, мам, не жив, а пахав хорошо, имел мозги, понимаешь, вот так и думает, что жив он хорошо, он не жив хорошо, он работал хорошо, да. понимаешь, да. а как он жив, никому не известно. Ну, да. Вот это же так и ты кажешь. Забрал, забрал. Вы хорошо, а этих погано. Забрал. Мы пасем хорошо, чтобы жить. Чтобы иметь так, то, что ты не имеешь. В в это э, так люди кукурузу, рассуждают. Люди Он, жив кукурузу, И люди меняли... Он жив хорошо. Он жив хорошо. Все, мам, давай, я пойду. Хорошо тебе в этой футболке? Как тебе качество? Нормально? А Там хорошо. у Коли, кстати, я куча стекла. футболок новых. Хорошие, и те качества. Mm -hmm. Хорошо тебе идет. Да, почитай, что написано. Где? Иззади, да. Иззади. А, а что там? <свят> а, <свят> а ты что, за всю жизнь ничего не вкрала? Кстати, еще есть такие футболки, ребята. Не по, по 700 есть гривен, такие? да, Ирина. да. Несколько uh -huh. там осталось немножко. Собственно. Сыночек, я тебе божаю. Успеха сегодня. Mm, спасибо. Надя не звонила, бо мне что-то звонила, я в ванной был, уже не взял трубку. Да, это где-то торгует. Так время она торгует. Если заберут быстро, проходит рано. Если дольше, не звони до Ладно, мам, письма учера, он там лежат. Вчера балакали все. Нормально, собака. 8,2. Молодец. Нормально, да? Нормально, но надо держать. Они сегодня 8 и да, завтра 15 Собалка, о, Не, не хочу, мам, спасибо. А я хочешь? один съел, спасибо. Я подъем, я заеду я всем. Греческий да. салат возьму. Так, все, Или с креветками. А, может, как? какой-то салат возьму. Фаспорт. Заеду всем. Да, сейчас заеду, поем в ресторан. В ресторан? Да. А с кем ты идешь? Сам. А? Сам иду. Сам Ну, по, по поем салат, да. По завтрак. Ну, а что делать, да? По -потому, по -потому. Ну, я же съел кусочек. Все, давай, пока. Я закрою. А, ну, хорошо. <послужит> ну, если письма пришли, видите, по почте, то почтальон положила ее. А то письмо подставное. Э, я читаю, представляете, Толя Утика в голове. Ну, пред... понял. Хорошо, мам, давай. Давай, спасибо. Ой, сегодня да? Спасибо, спасибо. Смотри, какой кактус огромный. Кто-то же его за ним смотрит. Денежное дерево. У нас тут несколько видов. Господи, снимал телевидение, приезжал. Было, раньше много картин, поворовали. Позабирали, тут письмо, если лежало, то лежало вот здесь, понимаете? Вот у нас там как типа почтовое место. А то торчало на этом. Вот здесь. Вот здесь торчало. Вот. Здравствуйте. Ой, как сиренью, ребята, пахнет. Выходишь из сирени на всю Ивановскую. Так жалко мне дедушку. Помните, дедушка жил подо мной? Да, так хорошо мы общались. Сейчас вот это дедушку увидел, вспомнил. А вот эта сирень какая красивая. Все. М -м -м. Какие грозди. Просто супер.